Люстрировали, люстрировали, но не долюстрировали. Спустя полтора года после победы Майдана не наказан ни один судья, прислуживающий режиму Януковича. Они продолжают каждый день надевать на себя мантию и за вознаграждение выносить правильные приговоры. 9 рублей! 3! Правосудие продано. Мы продолжаем нашу рубрику про судьи и миллионеров, которые вышли невредимыми из огня люстрации. Сегодня наш герой судья, который подарил Виктору Януковичу Межигорье, одним росчерком пера превратив государственную собственность в частную. Реформа судебной системы по-украински – это. Ни один служитель Фемиды не уволен. Судьи катаются на новейших автомобилях, купленных уже после революции достоинства. Они достраивают замки за границей и продолжают вершить правосудие по звонку и за вознаграждение. А что, нищий должен судебный? Недавно секретные материалы рассказывали о суде Высшего хозяйственного суда Иване Волике, который с задекларированным миллионом умудрился пройти через все судейские иллюстрации. Судью миллионера прославили дела против активистов движения «Кучмугэть» и передачи государственного предприятия «Днепрэнерго» в собственность структурам Рината Ахметова. Ну, так вы э, уже пишете, да? В хозяйственном суде Киева работает еще один скандальный судья. Он один из немногих постеснялся подать декларацию о доходах, и по нему почему-то до сих пор нет результатов люстрационной проверки. Судья Сергей Ковтун. Он прославился громкими подарками власть имущим. Именно он подарил своим решением в 2007 году государственное межегорье Виктору Януковичу. Компания «Мединвест выменила у НАК «Надра на Украины» комплекс Межигорья на три дома на Парковой аллее в Киеве. Судья Ковтун признал эту сделку правомерной. Как оказалось, перед этим судебным процессом была проведена солидная подготовительная работа. Привет Межигорья у приватную властность заздалегідь та ретельно готувався юристами Януковича. І насправді схема, завдяки якій Межигір'я з державної власності перешло в приватну, Реалізовувалася більше чотирьох років, а що вже примушує нас сумніватися у чесності цієї схеми в этом рішенні були учтіни всі можливі нюанси передачі государственної землі в обмін начасною собственності. Що ми підійдемо формально і будемо оцінювати юридичну чистоту, то справді угода була юридично чистою. Але якщо ми прослідкуємо всі кроки цієї угоди. То ми побачимо деякі ознаки корупційності цієї схеми У 2003 році. Янухович перевів Межигілля зі статусу державної резиденції на статус державної дачі, що вже полегшувало маніпуляції з цим об'єктом. А після цього дача переходить абсолютно легально на баланс. Державного акціонерного товариства Надра України як рекреаційна зона. Після цього абсолютно легально. Державне підприємство укладає угоду міни з товариством комерційним і обмінює межегір'я на два об'єкти на парковій алеї, що біля Маріїнського палацу. І таким чином виводиться абсолютно легально. Мыжели с державной властности у властность приватного. Миссия Кафтуна состояла именно в том, чтобы узаконить сделку в судебном порядке. Дело было настолько важным, что Сергей Анатольевич зарегистрировал иск в рекордно короткое время за 9 минут. Кроме того, с феноменальной скоростью на первом же судебном заседании Ковтун подтвердил законность изъятия Межгорья из госсобственности. Слушание длилось всего 10 минут. Этим летом ГПУ выдвинули подозрения по факту завладения государственным имуществом урочища Межигорье и земельными участками площадью больше 100 гектаров, на которых они расположены. Подозреваемые, естественно, те, кого и след простыл. Директор компании «Мединвестрейд» Геннадий Герасименко, директор компании «Талантит» Павел Литовченко, ну и, конечно же, бывший президент Украины Виктор Янукович. Тех, кто помогал бате и его команде проворачивать это мутное дело, пока что не трогают. Поэтому судья Ковтун спокойно ходит на работу и вершит свое правосудие. Кроме того, Генпрокуратура вызывает на допросы Виктора Януковича в производстве по растрате в госсредств в размере 220 миллионов гривен при приватизации Укртелекома. К этому громкому делу наш судья тоже непосредственно причастен. Соответственно, с данными Единого реестра судебных решений, Сергеем Ковтуном было принято более 250 судебных решений с участием компании «Укртелеком». Это решение про приватизацию и монопольное приобретение Укртелекомом лицензии на 3G-связь. Судья своими приговорами разрешал Укртелекому не платить дивиденды и налоги. Выгоду от всех этих судебных решений получал главный акционер Укртелекома Ринат Ахметов. Кроме Укртелекома и межегорья, судья Ковтун работал и с другими вип-делами, за которыми стояли известные украинские политики. Судья всегда специализировался на переведении в частную собственность государственных предприятий, земли и ископаемых. Говорят, главными контактными лицами от власти у судьи были верные друзья Януковича – Эдуард Ставицкий и Василий Джарты. Но сегодня он продолжает работать по старым рейдерским схемам. Последнее его дело – замораживание счетов одного из коммерческих банков с иностранным капиталом. Суддя не на закон, взявся оцінювати фінансове состояння банка і наложив арест на 18 мільйонів гривень. Суддя Ковтун, порушуючи провадження у даній справі, зробив це з порушенням вже існуючого процесу. Він фактично дав оцінку фінансовому стану банківської установи, що в принципі неможливо зі сторони банку. Чтобы узнать, почему Сергей Ковтун до сих пор не стал на тропу антикоррупционной проверки, мы едем в хозяйственный суд Киева. Но на работе Сергея Анатольевича мы не застаем. Мы э, шукаем кофту на Сергея Анатольевича. Он сегодня будет или не будет? Сегодня я его не вижу. А скажи, пожалуйста, вы его взяли давно видели? Сейчас, секунду. Вчера. По стечению обстоятельств оказалось, что после отправленного нами запроса, где мы как раз хотели расспросить его о громких делах и отсутствующей декларации, Судья Ковтун поспешно ушел в отпуск. Я журналист. Я написала Дуже хочу с вами поступатись. А вы не знаете, вы на месте, да, нет? А его то, -то нет. ага. А вчера мне казалось, что он еще был, а сейчас он его выпустили, да? Ого, аж до 28 сентября. Его помощница сообщила нам, что судья улетел на моря. Не дожидаясь Сергея Анатольевича из отпуска, мы едем к судье прямо домой. В один из спальных районов Киева. В этом обычном доме и прописан судья хозяйственного суда. Правда, оказалось, что здесь он никогда и не жил. Добрый день, мы в квартиру Духовтуна. Да, проживают тут такие да. кофтун, да? А кто? Сергей Анатольевич и Артем Анатольевич. Олег. Да. Кофтун тоже? Да. В этой квартире уже много лет проживает его родной брат с семьей. А там живет женщина, человек и дитина. Да. Что судья Ковтун получал за правильные приговоры, узнать сложно. Ни декларации, ни зарегистрированного имущества. Охранники возле хозяйственного суда не на камеру рассказали нашим журналистам, что на работу судья ездит на белой акуре. Мы проверили эту информацию, и оказалось, что действительно на супругу судьи Ковтуна зарегистрирован новенький внедорожник «Акура». Секретные материалы все же надеются пообщаться с одиозным служителем Фемиды. Вопросов накопилось очень много. Но еще больше вопросов накопилось к тем, кто уже полтора года обещает стране реформу судейской системы. В следующих программах мы продолжим изучать биографии недолюстрированных судей. Мы проверим еще одного судью-хозяйственника Артура Емельянова, на счетах которого Суд Лихтенштейна недавно арестовал 13 миллионов франков.